Александр Иванович Куприн прислал лошади, нет ей разного на земле животного. Действительно, лошади – великолепная память на местах и предметах. Она великолепно ориентирует и в небе, и в клубу, и днем, и ночью. Тонкий, тонкий Строение уже разумен до что он вот не только улавливает малейшие шорохи, которые с него снимает человек, но и усиливает их. она хорошо знает, что своего хозяина и может узнать его еще до того, так он появится в дверях конюшни. И еще я хотела вам добавить, что ваша очень сильно привязывается к человеку. И с ним уже не расстается никогда. Она, она может легко найти своего... Еще у нее сильно развито осязание. Говорят, что когда лошадь попадает в незнакомое место, то она играет или придет ушами. Подвижные ложные раковины шевелятся, а лошадь поворачивает в голову стороны в сторону, как бы прослушивая незнакомое место. И у нее сильно развито ощущение. Наиболее чистки у нее нога, ну, копыта есть. У меня поэтому, она, она, говорит? поэтому говорит, что лошади видят на дальней народ.